Наші колеги з команди країни онлайн знову вирушили у подорож у пошуках цікавого співрозмовника. Цього разу вони побували в гостях у директора військових програм Центру Розумкова Микола Сунгоровського. Вітаю, друзі! Це країна онлайн. Сьогодні з нами Микола Сунгоровський, директор військових програм Центру Розумкова. Вітаю. Давайте почнемо все ж таки з референдуму, псевдореферендуму 11-го, який відбувся у нас в Україні. На вашу думку, чи взагалі слід було дозволяти його проводити і які можливі наслідки цього шабашу? Ну, я так думаю, річ не йшла о тому, що допускати чи не допускати такий референдум, оскільки ситуація зашла на, настолько глубоко, что противостояти намерениям вже не то, що не було ні, ні смисла, ні сил, ні фрефта. То есть если бы, ну, скажем так, попытались силой э, противодействовать проведению референдума, то последствия были бы намного хуже. Человек этого, что мы дали, Украина дала червову козырную карту, которую может так или иначе разыграть сегодня на сходе? Совершенно верно. То есть Украина изначально потеряла инициативу в этих вопросах, начала опаздывать не то, что на шаг, а на, на два. От, если бы не оплаздовало, то скажем, не доводить ситуацію до этих референдумов можна було українська державна позиція. Ми не визнаємо цей референдум, ми не визнаємо ці результати. Утім, вагнанець Янукович сказав, що підтримує цю ініціативу і згоден там з майже 90% тих, хто, начебто, висловився за відокремлення. Крим підтримав стримано, але підтримала цю ініціативу. І результати Москва сьогодні. Чи не вважаєте ви, що це? это очень похоже на той крымский сценарий, который мы спостерегали несколько месяцев тому. Ну, изначально, изначально, ситуация развивалась таким образом, что, ну, скажем так, Москва, скажем, имела в виду все международные нормы, все международное законодательство и все права Украины. Поэтому ссылаться здесь на то, что Украина признает или не признает, даже если ЕС там признает или не признает, то для России это ничего не значит абсолютно. То есть для нее главный повод не а, повод, а вернее повод, а не конкретные какие-то ну, аргументы, в пользу или не в пользу, правовые имеются в виду аргументы. Э, скажем. не піддержати цей референдум. Прокомунтують тут і таку стриману заяву Кремля, що вони радіють за Донбас, але там немає прямої вказівки, прямої інформації про те, що вони підтримують і готові там якось допомагати. Ну, це происходит в русле тих заявлень господина Путіна э, перед проведенням референдуму, що просьба про перенесення його строків. Тобто таким образом, на мою думку, я не стверждаю нічого, не можу стверждати. Э, Это попытка, скажем так, обелить себя в глазах Запада. Типа того, что я же их просил, я им, скажем, предлагал, то есть я там ничем не руковожу. То есть крем, ну, скажем так, уходит в сторону от тех событий. И, скажем, всю инициативу перекладывает на, собственно, э, сепаратистские силы Украины. То есть украинцы, будь то они сепаратисты, ну, скажем, с юга или востока, или с центра, это неважно, они сами проводят референдум, они сами э, производят более и поэтому теперь все последствия лежат именно на Украине, а не на России. На Вашу думку, э, достаточно ли у нас подтверждать, я имею в виду эти радиоперехопления, что э, сам из России эта ситуация коруется? Или все-таки это еще можно поддавать сомнению? Я думаю, что этих, скажем так, фактов достаточно для того, чтобы на самом деле предоставить факты вмешательства России в эти дела. Но, мы, как, как мы видим, и по предыдущим событиям это мало влияет на исход ситуации. То есть в Крыму мы тоже предъявляли подтверждение, тем не менее Крым пошел к России. Сегодня очень складно делать прогнозы, тем... Я все ж таки просив вас спробувати. Сьогодні є заява стрілка дуже відомого, який каже, що є 48 годин. Починає формуватися місцева армія Донецької республіки. Мають присягнути всі там відмитників до податківців. Починається полювання на перші фігури української політики, в тому числі американської. Починається створення місцевих якихось загонів самооборони більш активної боротьби і термін 48 годин. На вашу думку, щось станеться через дві доби, чи все ж таки це така порожня заява? Ну я не думаю, що щось серйозне пройде пройдеть саме за ці два дня, но тим не менше в плани Москви входить, ну, скажем, монітання ситуації, монітання напруженості. Зачем это дело Трудно сказать. То есть тут э, надо будет более детально, побольше времени, скажем, для того, чтобы выстроить какую-то э, картину того сценария, который будет разыгрываться. Мне, например, сейчас трудно сделать какие-то прогнозы однозначные, зачем это делать. Но это, это четко магнитание напряженности. Это попытка, э, скажем, привлечь... Ну, скажем, одним из сценариев может быть это привлечение всех сил вот на, на восток в Луганскую Донецкую область, и Донецкую области, перекидывание своих сил в южные регионы и раскачивание ситуации там. Є інформація, що сепаратисти чи терористи, начебто, збираються рушати далі на захід, навіть є кримські заяви про те, що цей референдум вдався наступні на черзі Харківська та Одеські області. На вашу думку, чи слід очікувати у найближчий час спроби дестабілізації інших регіонів? Ну я це говорю. Тобто вони намагаються приличас наші сили, українські сили, сили. трохи докладніше до ситуації в Одесі і в Харкові. Наскільки там може бути критична ситуація? скоро? Там ситуация немножко, скажем так, труднее давать, скажем, какие-то прогнозы. Почему? Потому что поддержка в Харькове и в Одессе намного слабее. Я имею в виду российских... Ну, украинская социология так уж скажет, что на Донбассе немає такой поддержки. Ну, тем не менее, там расхождение было где-то процентов 13-17. В Донецке около 20 процентов. А на, в Одессе и Харькове там до 30 и более процентов разницы между поддержкой и неподдержкой. То есть там, скажем так, социальная база похуже для России выглядит. Но тем не менее, даже при таких, при таком соотношении сил и профессиональном, профессиональной работе, скажем, пророссийских сил, пятой колонны, раскачивать такой ситуации возможно я считаю. То есть если ее не доведут до логического завершения, как это было в Крыму, то во всяком случае дестабилизировать ситуацию там могут. Хаос на сходе на духу, на вашу думку, а, сегодня а, без зброи можем еще вырешивать эти сложные вопросы? Или все же таки цей Рубикон уже перейден? К сожалению, я считаю, что нет. Просто уговорами здесь уже не обойдешься. Почему? Потому что ситуация зашла во-первых, расширилась, а во-вторых, во во она психологически просто настолько зашла глубоко, что уже трудно отделить, скажем так, союзников и не союзников, врагов и не врагов. Тут очень, очень сложная ситуация, тут, ну, скажем так, да, даже я бы сказал так, что не то, что без применения силы нельзя разрешить такую ситуацию, ее с применением силы очень трудно разрешить. Почему? Потому что, ну, изначально, вообще-то мы тогда еще говорили о том, что для стабилизации ситуации нужно очень четкое взаимодействие не только всех силовых ведомств, но и силовых ведомств и политиков. Почему? Потому что антитеррористическая операция, она в принципе заключается, ну, скажем, три этапа, ну, не то что три этапа, а три элемента. Это, во-первых, выявление радикалов, это, во-вторых, отделение от толпы, от массы населения, и потом уже вот с этими группами работать, Сепаратистами террористами работают спецорганы. А працувато снищувато в это или, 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 новость. Ну, или изолировать и, скажем, каким-то образом разоружать. Ну, очень много методов есть. А вот э, с населением необходимо, чтобы работали политики. И работали не так, как они работают сейчас. То есть не ездили туда, не пропагандировали свои, скажем, предвыборные э, программы. А пытались объединить население не только Востока, но и Востока и Запада объединить их общими целями, какой-то общей программы построения нормальной страны, которую хотят и на Востоке, и на Западе. То есть властью недовольны были все, начиная с Востока и кончая с Западом. Именно поэтому состоялся Майдан. И это уже искусственно взяли, и вот это вот, скажем, недовольство перевели, э, скажем, придали этому какой-то региональный оттенок. Вы уважаете инициативу и не местцевых бизнес-элит, Вполне возможно. Почему? Потому что изначально, наверняка, местные бизнес-элиты, как мы их называем, олигархи, они пытались пустить вот эту ситуацию по сценарию, скажем, федерализации и не отделения от Украины, а организации какого-то местного княжества, грубо говоря, для того, чтобы, ну, скажем так, Надежды эти, конечно, я вообще не знаю, как, как они появились, и насколько они стратегически способны мыслить. Почему? Потому что ни одна ситуация, ни один сценарий он этим не заканчивался. То есть туда приходят русские бизнесы и русский коммунитет, по сравнению с которыми просто становятся неконкурентоспособными, и перестают существовать вообще. То есть как можно было на такие сценарии рассчитывать, я не очень себе представляю. То ли в их командах какие-то проколы случились, то ли это был просто сговор. ходить політичних і бізнесівлет. До речі, сьогодні є інформація про певний конфлікт Губарева і пана Ахметова. На вашу думку, це може бути правдою, що Ахметов там скупається всіх бізнесів і Губарев а, втрачає певну там частину підтримку і виказує незадоволення дією місцевої Ну, літе. у мене ні підтвердження, ні спростування цьому немає. Логіка схожа. А оскільки ні, то я не можу делать никаких оценок, ну, в принципі таке Возможно, вполне. Это... Возможно, такая есть. Было ли это или нет, на самом деле, я не могу сказать. кто сможет может контролировать ситуацию на Сходе? Путин, Ахметов, Киев, Губарев? Или сегодня это украинские банды, которые э, занимаются лишь тем, что грабуют людей, вбивают там и получают какие-то... Э... Вот, вот это как раз, скажем, то, о чем я говорил, что ситуация зашла слишком глубоко. Она зашла глубоко как и организационно, так и психологически. То есть трудно, ну, скажем так, Ради, радикализм настолько проник э, в массы, и более того, со стороны центральной власти, за счет того, что она упустила инициативу, э, эта инициатива пошла снизу. То есть организация всех вот этих отрядов самообороны под губернаторами, под какими-то отдельными бизнес-структурами, да под, это... под политическими партиями, она к добру не доведет. Все это ведет к хаосу, все это ведет к неорганизованному насилию. Тришні котрих може бути оружем масово пораження. Державні силовики, що на сході в нас залишаються. Чи можемо ми розраховувати на місцеву міліцію хоча б ну, окремих міст, чи сьогодні вони дійсно є максимально корумпованими, максимально залежними від місцевих олігархів, які грають в свої ігри, і сьогодні не підкорюються більше Києву і київській владі? Ну, Корумпіровані вони були завжди. То есть на протяжении всех 23 лет. Об этом все, все время мы, и вы сами и писали. И все время такая информация появлялась. Насколько коррумпировано, мне трудно сказать. И тем более, что вот по, скажем так, на последнем, по-моему, совещании РНБО было принято решение, что просить политиков не освещать вообще эти темы. То есть темы антироссийской операции, состояние силы средств. этом детальной информации мы не имеем. Мы можем только догадываться, насколько глубоко эта коррупция проникла, насколько сильно она проникла, и какой характер вообще, скажем, правоохранительных органов э, в том состоянии, в котором мы находятся. готовы не защищать свое отечество или не готовы защищать. Но это уже... Такие данные только в прокуратуре, наверное, можно достать. Я вам дуже дякую. Сподіваюсь, что действительно у нас еще остается час решить все это без оружия, Малой кровью. Дякую, что нашли для нас час. Це була Країна онлайн. Побачимось. Бувайте.